Да, всем привет. Всем привет. Так, и сегодня мы будем на снимать нашу самую первую серию. Так, и не забудьте поставить лайки. Так, все, давай. Не, мы сейчас в бою. Я пока я тешечку возьму. Да. он, блин, Я случайно. Ты ж вышел, и получается, он не... Ну, не попал в бой. Все, давай, сейчас. Я вышел с боя. Сейчас... Тай... Э, uh, должен приехать. Так. Сейчас, подожди. Я пока что... Есть не мне дало 1500 опыта. Есть, я сейчас с тобой сделаю топовый тайп четыре. Так, секундочку. Давай. Все, давай. И покажи мою стату. Она, правда, дурна? Ну чуть. Ну что, давай. Ну да, ну да. Ну давай, брытай пыкать. Ну-ка. Надеюсь, нас сейчас хорошенько кине, не так, что там. То седьмых, да, восьмых. Так не люблю, я семью восьми. Да, и если что, у нас трошки измененный вот у нас просто установленный мод так что да так что вы как-то ну не удивляйтесь хорошенько кинула да Ба -ба -ба. о в нашей команде я кто-то во взводе играю две арт аймикс 13 м и Су 120 и су 120 А. То 122 А. Так, подожди, что за карта? Короче, смотри. Едем. Сейчас, где эта гора? у э, сюда куда-то на гору. Ну, бачишь, он, Гора возле. Туда Вот, смотри, куда я еду. А вот когда прокачаете тайп, вину, очень хороший. Он ну, быстрый, хорошая пушка. Ну, то есть очень клевый там. Я уже как месяц. Просто я на нем не играл, честно. Молодец. Понял. Ну да. да там, там здесь. так здесь. давайте например не... ага. смотрите например не ну так никто не сделает а так блокировка выстрела вот сделай так чтобы зрители увидели антон так да. по-другому может как-то и можно но мы не знаем как И сбоку возле, там где ваш, ну, там где показано сколько хп, там ваш танк, там еще показано сколько вам сне, э, снесли О, их кто, Да. Фуга с ними, бронебой. Блин, тут никого нереально засветить. Поехали дальше, короче, куда-то. Ну, хорошо. Хорошо, я пока поеду светить. Я ж, у меня ж он, этот, элитный. Так что... Ой, я гуснился без боя. Еще сбоку то там показывается гусеница, показывается сколько осталось секунд до ремонта, ну что она отремонтируется. Да, это очень удобно, так что качайте этот мод и не качайте на как каких-то левых сайтах. Пишите, например, скачать э, мод от Джова и заходите там до да, там где значок World of Tanks. Ну, на... Да, так что лучше качать на официальном сайте. Это очень удобно. Ой-ой-ой, уже начинаю. А я Т-49, пробуем на 83%. Ой, меня сейчас сольют. У меня арта откуда-то слила. Я в шоке. О, молодец, Антон. Ой, все, давай, пошли с бой. Выходим. Мы не сейчас на кушай, когда пройдем. и когда вы умираете, вы стоите белыми, и ну, все остают белыми, ну, это Да я знаю. У меня на нем почти 8 штук опыта. Осталось мне сейчас я... Ой, не. Давай, заходи в бой. Да, это очень хорошо Ну, у него был и третий аккаунт, но его взломали. Там был -85 там арт и 185 в там арты разные. Жалко, правда. Чуть-чуть. О, -о, О! А то кинула. <свят> так, нам надо как-то не слиться. Э, надо попытаться просто светить. А хотя не, подожди. Да ну, тут вообще... Э, тут установленный мод, если нажать капслог, можно увидеть всю карту большой. Он включи им хай посмотрят. Это, это... связь а то я случайно да я, я не пойму если я а остю бой вообще а можно вот так уменьшать так вообще бой ну уменьшать там где ты играешь и можно все почти видеть антон покажи просто как будто вы нацеливаетесь только в другую сторону вот так можно сказать. Вот покажи им Антон. Ну вы, это, когда ты прицелишься, знаешь, вот эта штука, ну э, и ты просто вкрутишь не вперед, а назад. И оно очень удобно. Можно сказать, можно увидеть кто где. А еще на карте отображается кто где, если вы их уже засветили. Да, бобы их уже светили и всякое такое. Ну, вот такая модификация неплохая. Есть и много модов. Есть, например, такие э -э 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 мод, что типа меняя голоса, когда ты балакаешь по связи. типа есть что я я кванцем там есть только я бы сказал э, в праймер Все, выходим давай. Надеюсь. Еще так мало. Мы просто пошутил. <свист> у него такое чувство юмора. И о а чем у меня этот Type T34 не топовый? Ну. Да, чтобы шуб... Капец. А чего? Ты чё в не элитный? Что Я не люблю. Сейчас, подожди. Да подожди. Сейчас. Ну давай, Антон, заходи в бой, тайпикаберы. Так, в бой. Если вам не понравилось это видео, то ставьте лайки. Так что вы на нас не обижайтесь, мы просто в первый раз снимаем. Мы будем не только снимать, мы будем снимать и Майнкрафт, наверное, да? как мы будем играть на серваках, может быть. А может еще к нам присоединится один пацанчик и кучер. И... Почти. ты же почти не знаешь, что я крафтится. <решит> ага. Например, если вы играете на тайпе, то ему лучше не куплять эти, этих там, Антон, вот эти, третьи снаряды, там. а у вас нет. У меня пробиваемость 29, повреждение 95. А бронебойный подкалиберный тоже, ну, тоже такие плохие. Слишком. Нет, для этого танка они очень плохие. Я тебе отвечаю. Йо, ты сорок гадость. Ты бы сейчас ты 10... сорок... Ай, блин, су 100 Да, со мной. Новичок. Понятно, Победа, Финчик. Мне 269. Да. Мне нет. Так. И сейчас такая боевая задача есть. Да. Э, надо в трех, ну, три боя и ну, да, в трех боях надо. Ну, не обязательно подряд. Э, надо полу ну, попасть в топ-10 э, своей команды по Опа. Это правда, я вам отвечаю. Надеюсь, Аймикс М445 э, ПТ. ПТ, где Деца хотя бы. О, у нас елка есть. Да ну это же елка. Не. Все хорошо. Так, я буду осколочную... Ой. осколочную снарядом. На. Уже нет. Я <клес> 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 Если хотите с нами поиграть. Или, ну, добавляйте нас в контакты в друзьях. Вы нас легко найдете. Например. У меня, например, моя фотка. Я не знаю, как у Антона, но у меня она ну, моя. А сейчас смотрите, чуть-чуть секунду.